Всем привет, с вами Брук Ветер, и мы с вами продолжаем чтение замечательной книги «Пластилиновый поэт» стихотворением «Селезень». Тихо и недвижимо в городском саду одинокий селезень плавает в пруду, ищет свою милую по вечерней тьме, потерял родимую где-то по весне. И круги наплывные ширятся полней, кажутся сродни они грусти слез моей. Взгляд надрывом полнится и щемит душа, а круги разносятся к берегам спеша. В этом вечном поиске наша жизнь пройдет, обретем искомое, кто там разберет. Так и скоротаем мы горькую судьбу, я, луна и селезень в городском саду. Брук Ветер.